продолжаем рассказ про выставку Sahai Innovation Expo 20. И сейчас, к сожалению, половина ребят уехала в поселок Ангаласы, так сказать, на свои производственные площади в связи с посещением высокопоставленных людей. Ну а мы поговорим с Иваном Дубинчиковым. Я так понимаю, правильно я сказал? Геннадием Дубинчиковым. Суть состоит в том, что вот за ним стоит, как у нас говорят, батрак. Правильно? Батрак, да? Батрак. А почему батрак? Ну, мы так решили, у нас было вариантов 50, как его назвать, всяких разных. Мы решили, что он будет должен потрачить на объекты, или там участки, да, там, дороги, объекты. Геннадий, это получается вот это новшество, ваша конструкция, якутский батрак. Ну да, трактор не мы придумали, да, мы просто его уменьшили, да, сделали дешевым, доступным, функциональным. Если бобка стоит 3 миллиона, то это стоит 10 раз дешевле. И, конечно, невозможно бобка. Ну, давайте поближе познакомимся, что это такое. Вот смотрите, это больше, вы говорите, это погрузчик. Это мини-погрузчик. Но у него функционал какой? Функционал, он будет убирать снег, убирать песок, перемещать щебенку, допустим, да, в кузов куда-то загружать, поднимать все это с земли. Максимальная грузоподъемность? До 250. 250. Все, что слышит 250, это уже дорогая спецтехника. Мы не конкурируем с ней. У нас своя ниша, все, что тяжело человеку, и между спецтехникой. Вот мы там. И эта идея ваша? И IT-парка? Это идея наша, я соавтор, у нас двое, кто придумали это. Ну, и основоположно, как получилось, что его придумали? Так спина заболела просто. Таскать на носилках песок у себя дома на участке, спина устает. Потом давайте решили думать, как, может быть, купить какую-то мотособаку или квадроцикл, к нему приделать ковш, да? Какое-то искал готовое решение. Потом подумали, что белорус, ну, как бы, ну, идеальный трактор, но он дорогой и большой, да? Часто Нет, ну там действительно габариты-то не, да, не мы для решили участка. что-то сделать компактное, маленькое, и доступное, и функциональное. Вот давай думать, вот, поставили 2 моста от Жигули. Ну давайте вы нам показывайте сразу. Вот смотрите, я вижу, в чем преимущество. От Жигулей 2 моста, да? Да, 2 моста от Жигули, 2 задних моста, поэтому он полноприводный. Ага. Да, у него полнопривод. Колеса? Колеса это шины, турецкие шины на 13, они идеально подходят на жулевские диски, на вазовские. То есть это все-таки шины, да? Вид такой, как пластмасса. Не, это резина, обычная шина резина. Дальше, ну я вот вижу, что у вас основное преимущество над этой техникой, явно у вас управление как происходит, и я смотрю, что у вас погрузчик разделен на 2 части. Да, это рама состоит из 2 частей, она переломка, посередине переламывается. И рулится очень легко, даже не на заведенную. Сейчас на данном этапе он рулится очень просто. А вот как бы автомобилисты знают, если брать вот эти запчасти, Это Жигули. Это Всё ВАЗ. «Жигули». Это все вазовское, да. то есть в легкую можно поменять, да? Очень легко, все ремонтно пригодное, все съемное. А вот эта Да, педаль, некоторые детали мы переварили, переделали, так как удобно этому погрузчику, да. Но также отрезать, переварить, это нет проблем. А вот эти 2 педали что означает? Газ и тормоз? Нет, это педаль сцепления, а это тормоз. Газ, у него двигатель сам автоматически добавляет оборот. И теперь расскажите, вот это его, да, как бы преимущество, нет? Да? Ну это стрела сделана из обычной профтрубы. Да, это универсальные детали, которые в любом магазине гидравлики продаются. Это обычные штоки, обычный гидрораспределитель. Есть 3-лапковый, 2-лапковый. Это все универсально продается в магазине. Я хотел бы спросить, кто может управлять данной техникой? Любой человек или же... Хоть школьник может управлять. Ну, очень просто управление, 2 рычажка, 2 педали руль. Да. Но 2 рычажка, вот покажите нам вверх-вниз. рычажки. Это один ковш поднимает вверх-вниз, а второй он его опрокидывает. Что и все, больше ничего нет. высота... Подъема 2 метра по нижней точке крыша. Вот, а теперь к самому интересному, это вот это что, коробка передач? Это коробка передач, вазовская коробка, 4-ступка.
Все, мы ее... Сколько у него, как бы, сколько километров в час, извините? Ну, она до 30 разгонится смело. А про движок расскажите нам. Всех интересует. Да. Двигатель, обычный китайский двигатель, который ставится на мотопомпы, на мотоблоки, на все вот такое. Это аналог Лифана, там, Башана. На данном этапе у нас стоит какой-то Хемин. Фирма неизвестная, но это аналог того же Лифана. Он сам до оборота добавляет. У него есть электростартер, ручной стартер. А он питается от аккумулятора обычно 12-вольтового маленького. А вот все-таки он открытый, да? Хотел бы узнать, почему он открытый, так скажем. Или для него предусмотрено сверху дождь, снег, нет? Нет, машина вообще разрабатывалась не только для Якутска, для всей России и ближайших стран. Поэтому пока кабина не предусмотрена, но я думаю, в дальнейшем мы что-то сможем придумать. Ну, хорошо, вот если так говорить, то для скольки, на каких участках он может работать, так скажем? Я так понял, он прекрасно будет работать на дорожных работах, да? Да. А вот участки, если у меня частный домик, сколько получается этого? Он идеально будет вписываться в любой частный сектор. Допустим, вот мы на базе технопарка его собираем на территории Дзержинска, там постоянно машина. И мы этими погрузчиками, у нас два, и мы этими погрузчиками маневрируем легко между машинами, не мешает. Потому что технопарк до нас, когда убирали территорию, они обязательно все машины выгоняют, загоняют туда огромный китайский погрузчик и начинают гребсти там все. А мы на данном этапе даже снег не залеживается, в нас не превращается. Снег выпал, убрали, выпал, убрали. То есть все мобильно и доступно. На дорогах он может работать, в частном секторе может работать, он удобен. На каком топливе он работает? На бензине. На бензине, да? А 15 лошадей, ему вполне бензин какой? 92-й, 76-й, Ну, это 80-й? двигатель по паспорту, 92-й называют. 92-й. И у него 6,5 литров объем. Я вот тут написал, хватает на 10-14 часов работы. В данном случае на пару дней хватит смело объема бака. Ну и пока его стоимость, да, так скажем, не будем загадывать вперед, потому что инфляция нас не спрашивает, но пока его стоимость, вот завтра я приду и хочу купить, и за сколько мне продадите? Заплатите за 270 тысяч рублей. Заплатите. Огромное спасибо. То есть это вот техника, которую производили конструкторы IT-парка, так скажем, да? Именно технопарка именно Якутска. Да. Ну, я сам здесь родился и вырос. И здесь, где родился, там пригодился. И называется этот погрузчик Батрак. Батрак. Ну, БГМ это инициалы авторов. Венчиков, Геннадий и Максим. То есть я соавтор, есть еще один инженер, который Вы планируете на поток поставить? Конечно, да, это уже серийная версия. В 2022 году мы планируем выйти на 3 погрузчика в месяц. То есть планирую за 2022 год сделать до 40 погрузчиков или в пределах 40. Еще раз, вы хотите сказать, что это неопытный образец, это уже все. Вот перед нами то, что мы смотрели, это серийная машина. Это уже серийная машина. Но она может поменяться через там 3, 5, 10 машин. Ну что-то видоизмениться там может. Может сложно было регистрировать в серийной? Нет, не сложно. Это просто задача, которую надо сделать. Сертификационный центр, да, побегать с документами, предоставить погрузчик специалистам, которые посмотрели, открыли ГОСТы, сравнили. Это же добровольная сертификация, это не принудительная. Мы пока не говорим о ПТС или ПЦМ, да. Пока мы его зарегистрировали как добровольно сертифицировали. Геннадий, спасибо огромное. Маленькая реклама. Еще раз говорю, приобретайте. Ну, я думаю, 270 тысяч, 300, да? Это недорого, да? Наших услуг. Но он, наверное, очень сильно востребован в наших ресурсах. По-любому. Мы так и делаем, чтобы он был там востребован, потому что все запчасти от Жигули. Любую Жигули в любой деревне можно найти. Запчасть нет. И при этом даже девушка, школьник, без разницы, кто может. Любой сядет и может управлять. Потому что легких управлений, никаких дерганий, дергаться не будет. Даже сцепление бросите, он просто мягко поедет. Но вы сказали, что вы еще кое-что планируете, особенно для сенокосов. Да, мы планируем
планируем придумать, пока не изготовили. В 2022 году постараемся сделать виллу для поднятия сена после пресс-подборщика, чтобы можно было не руками закидывать, а уже подборщиком. Это наш технопарк, город Иркутск.